Добрый день, сегодня решил записать два видео, но второе видео будет посвящаться, ребят, ремням натяжителей, только не ГРМ, ребят. ГРМ здесь не касается приводных ремней. Приводной ремень это обычно либо один, либо два, иногда бывает три. Иногда бывает три ремня, но это в очень редких случаях. Но такое тоже бывает. Объясню на примере Volkswagen Transporter, третьего старенького автомобиля, но принцип везде у всех одинаковый. Ну, вот. Я преимущество в северной стране живу, а именно в Санкт-Петербурге. У нас иногда морозы достигают до минус 30 градусов. Как бы в Питере 30 градусов, это я могу сказать, ребята, очень серьезные морозы. Ну, вот. У нас влажность большая, поэтому, к чему говорю, поэтому иногда зачастую, когда вот как вот сегодня бахнул, вчера было минус 5, а сегодня уже минус 17, ну вот ночью до минус 20 обещают. При заводе автомобиля есть такая проблема, как свист такой, знаете, не знаю, я думаю, объективно вы слышали, когда заводится машина и вдруг такой свист, такой бззз, я даже не знаю, как это объяснить, особенно для женщин, ну вот, не характерный. Такое впечатление, как будто ребенка режут. Я не знаю даже, как объяснить. Ну, вот. И случается это обычно только либо при заводе, либо когда газуешь, либо когда начинаешь идти на обгон. Ну, прямо резко, прямо так. Ну, вот. Но зачастую, в основном, когда при первом старте, когда мотор еще холодный. Ну, вот. Проблема в данном случае три. Первое. Износ ремня. Второе, износ ролика натяжителя. У меня здесь нету, ребят, ролика натяжителя. У меня здесь он механический, то есть натягивает. Ну вот, но зачастую стоит ролик. Он похож на этот, он отдельно на моторе стоит. Ну вот, и он получается самонатягивающийся, он вот натягивается вот так вот. То есть вы его взводите, потом, когда отпускаете, все, он подпружиненный. Ну вот, бывает такое, что у них пружина ослабевает. Ну это реально, если машина тем более бэушная с рук, там за 7-8 лет это действительно объективно, что пружина начинает терять свои свойства. Ну, естественно говоря, плохо натягивает, из-за этого ремень у вас получается, видите, вот у меня ремень здесь натянут хорошо. То есть я покажу сейчас еще, протру камеру. Сейчас фокусируется. Ну давай, зараза, фокусируйся. Вот, видите? У меня он чуть-чуть проминается совсем вот. Да ешкин такой, да? Вот видите, еле-еле. Ну вот, если я начну его ослабевать, но здесь механическое, подчеркиваю, я начну его ослабевать, он у меня получится, ход вот у меня буквально миллиметра 1,5-2, а вот так вот, если будет ходить он, это уже миллиметров 5. Естественно, из-за этого, когда у вас заводится автомобиль, ну у вас шкив коленвала, чтобы вы понимали, это вот этот самый главный шкив, который, вернее не шкив, а самое главное, получается, устройство, чтобы было вам попроще, да, ну вот, оно приводит, видите, все остальные. Вот это помпа, это генератор. У меня еще есть второй, который идет на кондиционер, вот если там посмотреть, вот. Ну, у меня здесь кондиционера нет, машина старая, он мне, честно говоря, нахрен тут не нужен. Ну вот, но есть еще и третий ремень, по идее. Ну вот, он здесь сбоку, вот там вот ставится кондиционер, ну вот такая приблуда, и все, он приводит. Если же вы услышали данные свисты, то, скорее всего, у вас одна из этих трех проблем. Кстати, третья проблема, ребят, как я назвал, первая это износ ремня, а вторая это износ ролика, натяжитель, вернее пружинки этой. И третье иногда бывает, но это зачастую, когда вы ставите пожранный ремень, вернее на пожранный шкив новый ремень. То есть, к примеру, у вас на старом шкиве образовался такой налет, ну вот. Естественно, этот налет при нагреве начинает проскальзывать. Но это редко бывает, это когда прям совсем люди не следят. Но такое тоже иногда случается. Ну вот, но в принципе вот так вот бахает. И этот самый, что еще нужно знать? Не всегда так все плачевно. Если вы сами не можете это сделать, вам нужно на СТО приехать и объяснить ситуацию. Скажите, что проверьте мне, пожалуйста, натяжитель ремня. На холостую у меня, вернее, при заводе у меня начинается обильный свист. Ну вот. А зачастую механики производят там манипуляции, там, не знаю, проверяют натяг. Ну вот. Иногда это бывает сразу не обнаружить, честно говоря. Ну вот. Но если есть возможность, попросите его чуть-чуть натянуть. Если проблема уйдет, значит, соответственно говоря, у вас натяг плохой. Если проблема не уходит, или механик вам говорит, вам надо менять натяжитель, если ремень нормальный, ремень, получается, как определить нормальный? Там с обратной стороны есть ручейки такие, их 4 обычно, иногда будет 5. То есть ремень
и там такие полоски на нем. Если эти полоски, когда вы, сейчас, может быть, ремень возьму, вот обыкновенно, вот как этот ремень приблизительно, но это ремень ГРМ, видите, на нем ребра такие жесткие. И вот если с внутренней стороны, это внешне, я вам покажу, с внутренней стороны, вот там вот получаются такие полоски, они направляющие ходят. Если вы когда немножечко их загибаете, вот так вот, на нем получается трещинки какие-то, заеды, ну вот, или между обычно, когда он идет по шкиву, ну, то есть полукругом, да, и там вот в этом месте отваливаются частички. Ну, увидите, когда, как нормальный выглядит, просите нормальный ремень, ну, вот, а как выглядит этот сам. Это если кто хочет диагностировать сам. Если вы видите, что у вас там уже кусочки такие отваливаются, все, значит, ремень точно под замену сразу, не волнует. Ремень этот на самом деле очень капризный, ребят. Если вовремя его не заменить, вы просто останетесь, скорее всего, без генератора. А у меня дизелек старый, я туда еду. Он у меня механический, это НВД, электрики тут никакой нету. Поэтому мне абсолютно насрать. Я худо-бедно-то, но доеду. А сейчас современные автомобили, они имеют свойство работать полностью на электрике, запитанный на мозги, особенно если бензин. Бензин это вообще никуда. Емкости обыкновенного среднего аккумулятора хватает на 10-15 минут. То есть это с освещением, ну то есть полностью с музыкой. Вы же не сразу это обнаружите, да, ремень треснул, вроде и треснул там, или плохо работает и плохо работает. Ну, вот. То есть где-то 10-15 минут запас хода примерно у вас есть. Но за 10-15 минут, не знаю, вот в Питере, ребят, один светофор у меня только 2 минуты иногда бывает. То есть смотрите сами. За 15 минут я на НД еду только километров 5-6. А если вы куда-нибудь из дома едете, к примеру, из-за города, так это вообще встать милое дело будет. Поэтому, соответственно говоря, так, всегда ухаживайте за своей машиной. Ладно, в принципе, все, что я хотел, я донес. Тут, я думаю, понятно. Если есть какие-то вопросы, пишите, не стесняйтесь. Постараюсь ответить вам. Все, пока, ребят, спасибо.